Среди Атлантического океана, ну почти что посреди. На его яхте присутствовали следующие гости. Его личный секретарь, мисс Эмили Слай. Кто знает английский, я уже не помню, что значит, но как-то специально фамилии подбирали. Его дворецкий, Джеймс Каллум, он служит у него уже 30 лет, знает много его секретов. Может быть, в этом причина. Можно я буду говорить? Ты уши, что значит настойчивый. Он кормится политическими скандалами, разоблачениями и прибыл, наверное, для того, чтобы найти какой-то компромат. Возможно, на политика Гораса Лайера, который является приятелем пропавшего миллионера. Тот спонсировал его предвыборную кампанию, и говорят, что этот политик нечист на руку. И, возможно, что-то произошло между ними. К нему также на яхту была приглашена Присцилла Стабор, фамилия забуду, которая ведет блог в Инстаграм. Что значит такое? И беспутный наследник Даглас Хейлбург, который проматывает деньги, такой этот жулевал. Это каюта мистера Рича, где он жил. Это кают-компания, что-то вроде гостиной какой, где они там вместе. Ну, там, да, кто-то стоит. Это может быть палуба. Видите, палуба? Или трюм. Что такое трюм? Это такой подвал на корабле, где всякие грузы хранятся. Значит, теперь смотрите. Сейчас мы... Давайте соберем мнение. Будем первую как бы, игру играть вместе или каждый по своим командам? По командам. Хорошо, не вопрос. Значит, делимся так. Все девочки. Я буду вести команду номер 1, читаю, кто в нее входит. Женя, ты ко мне подходишь. Гоша, Артем. Лёва тоже сюда. Артем! Платон, Сева, Ярик. Так, а все девчонки идут к Даше. Вот ко мне. Девочки, все ко мне. И большие тоже. Потому что Вместе надо с было вас маленькими. как-то И это вот родители, папа, значит... Ой, к этому не только что наплачено, ну ладно. убрал, чтобы оно нигде, не дай бог, не валялось. А мы что им показывать не будем? А им показывать будем в конце, я еще до этого дойду. Поэтому сейчас у нас первая игра, которую просил Женя, называется Алекс. Становимся в кружок. Господи, Можно я какую-то историю придумать. Можно я объясню? Объясни. Вы должны придумать оправдание, что вы не могли этого сделать, потому что вы находились где-то там-то. Из центральной библиотеки города Лобня вчера в 9 часов вечера была украдена стальная дверь. Я этого не могла сделать, потому что в 9 часов вечера я ехала в электричке Москва-Петербург. Так, а ты повторяешь мое алиби, а потом говоришь свое. О, не будет. Меня зовут Оля, я вчера была... Я не убивала мистера Ричи, потому что я вчера была на танцах. Прекрасно. Давай. Вероника этого не делала, потому что она вчера гуляла. Настя этого не сделала, потому что она гуляла с друзьями. Настя... И надо будет склеить, чтобы он не развалился. Балерина не здесь. А я не должно быть. Ура! Вот так вот оно соединяется. Стоп, давайте так, вот голова. Что должно быть следующее? Вот так, это не твоя, это вы все вместе собираете. Нет, следующее вот это. Стойте, вон, его голос. Голос где? Дайте мне черри, а это? Так, стоп. Вот сюда все сместили. Вот сюда все сместили. Первое кладет Женя. Не надо. Так, следующее. Так, следующее. Давай, Тимофей, бери, иди, что тебе кажется, должно быть следующее. Нет, это нет. Мне кажется, позвоночник.
Подожди, может еще и не это. Подожди. Женя, оно должно более-менее ложиться без зазора. Так, попробуй. Так, вроде получается. Так, стоп. Нет, это не сюда. Так, Тём, иди, пожалуйста, на тебе. Посмотрим. Вот это может. Тёме я дала, Женечка. Вот сюда подходим по одному и берем. Следующую. Вот это следующее. Позвоночник. Так, Тём, давай, тебе что-то возьми. Что-нибудь, какую-нибудь костяху. Вот эту, например, смотри. Вот эту, да, иди ставь. Это почки. Это не почки, на. Я вам отдаю следующую подсказку. Итак, Тёма, летучая мышь, единственная млекопитающая, которая умеет летать, да или нет? Нет. Он сам ответит, да или нет, просто выбери. Нет. Правильно. Это да, в смысле ответ правильный, да, это неправильно. Так, так, Тимофей, все животные не различают цвета, да или нет? Нет. Да. Пусть сам, не мешайте. Нет. Нет. И это правильный ответ, ваше одно очко. Два уже, Гоши. Гоша неправильно ответил. Так, Женя, отпечатки лап коалы очень похожи на отпечатки человеческих. Отпечатки лап коалы, это такой мишка, Коала. очень похожи на отпечатки человеческих рук. Ты считаешь, что да. И ты прав, Варвачка. Фигуру во второй абсолютно верно закрашенный. Да. Так, пожалуйста, а маркер оставляйте, рисуем с зеленым фломастером. А ты был уже у меня? Нет еще? Так, а сейчас мы по второму кругу пойдем. Очень длинное слово. Димит уже был. Да, он был. А кто еще не был? А, еще Женя с Левой не были. Ах ты хитрун какой. Так, отойдите. Нет, ты иди сюда, я тебе уже это нарисовала. У нас нет, у нас максимум четырехугольники. Нет, неправильно. Поэтому давай еще раз. Наша печать, наша печень весит примерно в 5 раз больше, чем совершенно. Наша печень весит примерно в 5 раз больше, чем наш сердце. П. Значит, ты подписываешь здесь П. И посмотрите, нет ли такой же буквы? Да, потому что Е, да. Вступление и последний комплект я отдаю. Кто у меня еще не брал конверт? Так, не раздвигай. Так. Да, отвечайте все как Обратите свои умные. Дается 20 секунд, чтобы вы посмотрели, что добыла другая команда. После чего закрывается планшет, вы возвращаетесь к своему столу, можете отметить, что вы увидели и запомнили. После чего мы опять меняемся и смотрим планшет другой команды. И опять через 20 секунд возвращаемся, отмечаем. Потом выдвигаем обвинение. Понятно это? Раз. Подождите, на время сейчас. Я людей запоминаю. Подождите. Подождите, встаньте с одной стороны. Удобнее. А мы только запоминаем, а не просто. Все, поехали. Пять, 4, 3, 2, 1. Закрыли. Так, вернулись к своему планшету, отвечаете, что вы успели. Спокойно. Терпение, блин, я шведская. Меня как член повязала, как я все это клеила. И машина Так, все, еще 10 секунд. Да? Все, готовы? Ходите. готовы. Теперь посмотрите, пожалуйста. Подождите еще. Смотрите, закончила Вот это. 5, 4, 3, 1. Давай, закрыли. Я поняла.
Так, теперь команда номер 1 идет за команду номер 2. Все, лучше с этой стороны зайти. Все готовы? Веревкой. Команда номер раз ошиблась немножко в своих предположениях. Если мы каждый день будем так играть, вас никто никогда не обыграет в эту игру. Так, веревкой. Это ты что ли сам? Нет. Сава решил быть немногословным. Как видите, правильно. И команда номер 3. У нас слайд политик, веревка, каюта экипажа. Молодцы!